Природные и домашние средства для дисморфофобии. Биполярное расстройство. Биполярное расстройство представляет собой сложное заболевание, которое, вероятно, происходит от сочетания генетических и негенетических факторов. Эпизоды настроения, связанные с ним, связаны клиническую депрессию или манию, крайний душевный подъем и высокой энергией, с периодами нормального настроения и энергии в между эпизодами. Тяжесть эпизодов настроения может варьироваться от очень слабой до крайности, и они могут происходить постепенно или внезапно в сроке от нескольких дней до нескольких недель. Когда дискретные эпизоды настроения случаются 4 или более раз в год, этот процесс называется быстрой сменой циклов. Быстрая езда на велосипеде не следует путать с очень частой сменой момента к моменту настроения, которые иногда могут возникать у людей с биполярным расстройством или других условий, таких как пограничное расстройство личности. Наряду с маниакальными или депрессивными эпизодами, у пациентов с биполярным расстройством могут иметь нарушения в мышлении. Они могут также иметь искажение восприятия и ухудшение в социальном функционировании. Депрессия – симптомы биполярного расстройства. Снижение аппетита или потеря веса, или переедание и увеличение веса. Трудности с концентрацией, помня, и принятие решений. Усталость, снижение энергии, будучи замедлились. Чувство вины, никчемности, беспомощности. Чувство безысходности, пессимизма. Бессонница, раннего утреннего пробуждения, или проспать. Потеря интереса или удовольствия в хобби и мероприятий, которые были когда-то пользовался. Постоянные физические симптомы, которые не отвечают на лечение, такие как головные боли, расстройство пищеварения, хроническая боль. Упорно тоски, тревоги, или пустые настроения. Беспокойство, раздражительности. Мысли о смерти или самоубийстве, попытки самоубийства. Дисморфоза тела расстройства. Дисморфоза тела расстройства является психическое расстройство, при котором вы не можете перестать думать об одном или более воспринимаемых дефекте или недостатке в вашей внешности. Это недостаток, который, к другим людям, либо незначительным или не наблюдается. Но вы можете чувствовать себя так стыдно и обеспокоены тем, что вы можете избежать многих социальных ситуаций. Когда у вас есть тело расстройства дисморфоза, вы сильно зациклены на ваш внешний вид и образ тела, постоянно проверяя зеркало, ухаживание или ищет утешения, иногда в течение многих часов каждый день. Ваш недостаток воспринимается, и повторяющиеся модели поведения вызывают у вас существенное бедствие, и повлиять на вашу способность функционировать в вашей повседневной жизни. Вы можете обратиться за многочисленные косметические процедуры, чтобы попытаться исправить ваш воспринимаемый недостаток. После этого вы можете почувствовать временное удовлетворение, но часто возвращаются тревоги, и вы можете возобновить искать способ, чтобы исправить свой воспринимаемый недостаток. Лечение тела расстройства могут включать в себя изменение размеров и формы когнитивно-поведенческая терапия и лечение. Симптомы. Признаки и симптомы дисморфофобии включают в себя: будучи чрезвычайно озабочены воспринимаемого изъяна во внешности, что другим нельзя увидеть или кажется незначительным. Сильное убеждение, что у вас есть дефект в вашей внешности, что делает вас уродливой или деформироваться. Вера, что другие обратить особенное внимание своей внешности в негативном ключе или высмеивать вас. Рискованного поведения, направленных на установление или сокрытие воспринимаемого недостаток, который трудно сопротивляться или контролировать, например, часто проверяя зеркало, ухаживание или собирание кожи. Попыткой скрыть недостатки, воспринимаемые с укладкой, макияж или одежду. Постоянно сравнивая свой внешний вид с другими. Всегда ищет уверенности в своей внешности от других. Имея взыскательные тенденции. Вы ищете частые косметические процедуры с небольшим количеством удовлетворения. Как избежать социальных ситуаций? Будучи настолько поглощены внешним видом, что вызывает серьезные страдания или проблемы в вашей социальной жизни, работы, учебы или других областей функционирования. Вы можете зацикливаться на одной или нескольких частей вашего тела. Функция, которой вы сосредоточитесь на, может меняться с течением времени.
Наиболее общие черты люди одержимые включают в себя лицо, такие как нос, цвет лица, морщины, угри и другие дефекты. Волосы, такие как внешний вид, истончение и облысение. Кожа и вены, внешний вид. Размер груди. Размер мышц и тон. Гениталии. Образ жизни и домашние средства. Дисморфофобия гарантирует лечение от профессионального психического здоровья. Но вы можете сделать некоторые вещи, чтобы построить на ваш план лечения, такие как: придерживайтесь своего плана лечения. Не пропустите сеансы терапии, даже если вы не чувствуете, как идти. Даже если вы чувствуете себя хорошо, противостоять любому соблазну пропустить ваши лекарства. Если вы остановитесь, симптомы могут вернуться. Вы можете также испытать абстиненции симптомы как от остановки лекарства слишком внезапно. Узнайте о своем заболевании. Образование о дисморфофобии может дать вам и мотивировать вас придерживаться вашего плана лечения. Обратите внимание на предупреждающие знаки. Работа с вашим врачом или врачом, чтобы узнать, что может вызвать симптомы. Составьте план, чтобы вы знали, что делать, если возвращат симптомы. Обратитесь к своему врачу или терапевту, если вы заметили какие-либо изменения в симптомах или как вы себя чувствуете. Практика изученные стратегии. В домашних условиях, на практике навыки вы узнаете во время терапии, чтобы они стали сильнее привычки. Избегайте наркотиков и алкоголя. Алкоголь и рекреационные наркотики могут ухудшить симптомы или взаимодействовать с лекарствами. Активные действия. Физическая активность и физические упражнения могут помочь управлять множеством симптомов, таких как депрессия, стресс и беспокойство. Рассмотрим: ходьба, бег трусцой, плавание, садоводство или принимать другую форму физической активности вам понравятся. Тем не менее, во избежание чрезмерного упражнения как способ исправить воспринимается недостаток. Справиться и поддержка. Поговорите с вашим врачом или терапевтом об улучшении ваших навыков преодоления трудностей и способов сосредоточиться на выявлении, мониторинге и изменении негативных мыслей и поведения о вашей внешности. Рассмотрим эти подсказки, чтобы помочь справиться с дисморфофобией. Написать в журнале. Это может помочь вам лучше определить негативные мысли, эмоции и поведение. Не замыкаться. Попробуйте принять участие в нормальной деятельности и регулярно собираются вместе с друзьями и семьей, которые могут выступать в качестве опоры здоровые. Береги себя. Ешьте здоровую, оставаться физически активными, получить достаточный сон. Читайте авторитетных самопомощи книги. Рассмотрим говорить о них к своему врачу или терапевту. Присоединитесь к группе поддержки. Общайтесь с другими пользователями со схожими проблемами. Сосредоточьтесь на своей цели. Восстановление представляет собой непрерывный процесс. Пребывание мотивировано, сохраняя ваши цели восстановления в виду. Учитесь релаксации и управления стрессом. Попробуйте методы снятия стресса, таких как медитация, йога или тай-чи. Не принимать важные решения, когда вы чувствуете отчаяние или дистресс. Вы не можете думать ясно и может пожалеть свои решения позже.